В моменте тебе чей потенциал казался больше, Тифеста или Скрипа? Мне нравился Тифест своей такой легкостью, светлостью. Они были как инь-янь вот со Скрипом. Такой темный, мрачный лорд. И такой Тифест, легкий виконт, на приколе, на позитиве, на открытости, легкости. И Тифест — это такой прям вот с братом своим, они были прям такие вот музыка, прям вот классика хип-хопа, бит, музыка, все. Скрип — это ковыряльщик такой. Он там выдумывал, придумывал, это было долго. Никто не оказывал никаких давлений, и он существовал именно со своим комьюнити.